Спасибо вам огромное за ваше тепло, как вы нас принимали. От этого мы заряжаемся неимоверно. Это дает силы идти помогать тем, кому еще больно, кому одиноко. Чтобы завтра нам выходить на работу и снова брать на себя судьбы людей, поддерживать, помогать и выводить. Ночлежка – это та организация, которая не только закрывает базовые потребности, а еще дает пищу духовную, чтобы человек мог вырасти, выйти из замкнутого круга и вернуться к жизни. И как мы сегодня видели, затрагиваются очень большие и глубокие темы дружбы, принятия друг друга, не осуждения. Мы часто знаем, как кому нужно и что кому нужно. Но в поиске вот этих благ забываем про дом, про тот дом, который действительно нам дорог, с нашими царапинами, о шарпасе. Там, где нам хорошо, там, где мы были, а дом этот внутри каждого из нас. И вот я хочу пожелать тем, кто еще проходит реабилитацию у нас, вот найти этот дом каждому из вас. И проходя мимо человека, тот, который сегодня еще может быть на улице, проходить мимо того, кто сидит в переходе, он тоже пока есть в поисках своего дома. И давайте за проблемой видеть людей. Спасибо. Вам спасибо.
театру «Странник» мы уже не 1 год дружим. Мы здесь первый раз выступали на пасхальном фестивале 3 года назад. Это была наша первая большая сцена, на которой мы были. Подписывайтесь на репертуар театра «Странник», поддержите фестиваль, там на выходе будет копилка, где можно пожертвования внести свою лепту. Подписывайтесь на соцсети «Ночлежки». Если вы видите человека и не знаете, как ему помочь, у нас на сайтах размещена информация, как можно помочь. Есть номер горячей линии, по которой можно позвонить. Распечатать и дать просто листовку, и это, возможно, спасет чью-то жизнь. Будете выкладывать фотографии, подписывайте хэштеги, это решетка, ночлежка, либо театр-студия мы. Заходите, пишите отзывы, нам всегда очень приятно, это стимулирует и поддерживает. Смотрите за нашими соцсетями, приходите на новые спектакли, мы будем вам всегда очень рады. Хорошего вечера. Спасибо.